Там есть еще 1000 гектаров. Там огромные пески. По вашим словам, в России все закрывается? Сейчас мы с глаз будем проверять. Только не воруй невесту. Верхнюю часть ломаешь, засовываешь и так топчешь ногой. В общем, пески, которые будем видеть, там будем сажать. Я тут ответственная за эту работу. Если вы как попало будете работать, домой поедете все. Вот так я хочу сфоткаться. Одна молодежь. Много с села поехали. Много ребят. Какого красивого ребенка Аллах послал. Тот, кто сглазил, пусть тому вернется. Намаз сделаешь? Делай. Проси у своего Бога, чтобы услышал молитву матери.